Здравствуйте. Всем здравствуйте! С вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 6 августа 2004 года. И мы находимся в Киеве на Воскресенском районе. Днепровский район. И вот сегодня с утра был взрыв, поэтому нам придется прогуляться здесь, проконтролировать. Вот где-то в этой области он был. Здесь школа, лес. Где-то был здесь взрыв. Ну что я могу сказать? Взрыв... Это, конечно... Как бы, с одной стороны, как бы плохо, а с другой стороны, детей водить в школу, как в тюрьму, это вы можете, а сами в церковь прийти, во сколько приглашают, никто ни один не задумался, что туда нужно прийти. И это та же самая школа, только для взрослых людей. Как бы, ну, я думаю, нужно к этим вопросам серьезнее относиться, потому что есть школа, есть урочники, и нужно чем-то заниматься. Да? Потом, что еще хочется сказать? Полюбите своих детей. Ну, я не знаю, вы можете представить, сколько времени в жизни. Я этой зимой, позапрошлой зимой ходил на озеро купа, купаться, холодное обмывание. Пляж весь пустой, ни одного ребенка нету. Ну, что это, что это такое? Пошел, окунулся, к часу дня уже в обеду дома, проснулся, не напрягаясь, обмылся, пришел домой, в обед пообедал и лег себе в обед спадки. Хорошее, мне кажется, отличное занятие. Так, вот наш лес. Темный лес. Мы сейчас в него заходим. Мы не боимся, потому что я в этом лесу вырос. И вообще я обожаю лес. Также в ресторан. Сидите в этих квартирах. Что вы вот это дрожите от этого взрыва в квартире? И ничего не можете как бы с этим сделать, вы же взрослые люди, что вы вот это вот, или кино, или может это у вас театр такой Зеленский, вы думаете, что это театр для нас такой устроил, давайте посмеемся. Но вы не понимаете, что эта шутка для кого-то может оказаться длиной в 16 лет, как я ходил в школу. У меня вот наручники, когда 16 лет я хожу в школу, это нормально по-вашему? Вы думаете, наши дети этого хотят? Вы поймите, что, с чем вы на самом деле шутите, когда детей вот это на такое отправляете? У него одна жизнь, он тебя не простит никогда. Ты что, думаешь, он тебя простит вообще за такие поступки? Это непрощенно, никогда тебе этого не простится. Поэтому возьмите все в руки, вы можете изменить что-то в своей жизни. И взрыв этот не так уж на самом деле и страшный, когда с ним справляетесь все вместе. Они вот так вот один, одного, двоих патрульно-полицейских отпустили. Пусть пойдут проверят. Я трудился целый год.